Игорь Иванович, перестаньте включать дурака. Итак, Отсюда давай. мы не уйдем. Я, Я сказал, понял. пока вы не включить отопление. Да. Хорошо. Мы, гуляем, собрал вот да. эту всю. шивоту. Не да, надо убирать всех гнать, решение гнать, идиотов. Я хочу сказать, что нужно деткам давать тепло вовремя, а не задерживают на три недели отопительный сезон. А ну, ну что? Может, Игорь, хватит дурака включать? Привет, гуляю Прошу, у всем! Вы никогда с монолитом не разберетесь, потому что ими управляют полукриминальные структуры. Точно. Я голова ОСББ радас 21, два Григорій Павлович. Щобати 21 а боргів за опалення немає. Нуль боргів перед моноліт сервісом. Опалення досі немає. Повинні були включити за наказом мерії 5 листопада. Протягом 6-7 днів повинні були запустити всі котельні на повну і відповідно мати всі опалення. Опалення немає. ДОК, ДП, сервис не дает отопления сознательно, умышленно на эти два дома. На четыре дома они дали, а на два дома нет. Мэра, вызывайте сюда начальника полиции, мэра, либо вице-мэра, потому что Сурнин проехал, вице-мэр, посмотрел и уехал. Потому что они нашим-вашим, чтобы у них было тихо. Мы сидим в затеклении. Все, разворачивайтесь. Я хочу сказать, что нужно деткам давать тепло вовремя, а не задерживать на три недели отопительный сезон. Потому что все же люди не виноваты, особенно дети маленькие. Вот что я хочу сказать. Полиция Короченко Андрей Николаевич сейчас Давайте. связывается, вот он разговаривает в данный момент, с директором ТОВ ДП «Монолит-сервис» Суворовой Ириной Алексеевной. По поводу отопления не буду игорь давайте перестанем включать дурака кто такая суворова кто такой нарожный и она теперь уже на кто такая нурметова что это такое когда отключались свет в 23 э, году 24 -го, 25 -го мая гуляю меня подзывает поговори с, с с этим э, как его с игорь Недозимов. поговори с ним по телефону а Это кто решает включать свет? Мороз, Морозов, недозимованный? Ну, вы что, серьезно? Вы а власть ладно, или кто? Послушайте, а послушайте. что вы не позвонили Ангелу? Давайте грузинам позвоним. Послушайте. Игорь Иванович, вы... вы... перестаньте включать дурака. Итак, Отсюда давай... мы не уйдем, я, я помню, сказал, вы... пока не включите не не отопление. С... Да. Хорошо, смотрите. Силовые я... способы, значит, я... силовые. Да, откомментирую. Силовые, а силовые. да А в понедельник я готов понедельник, к встрече. Понедельник, понедельник, понедельник. Отопление. На 10 рангу. Чекаем вас. Особисто, да? І компанію Моноліт, яка сьогодні є постачальником ТПУ для вирішення спірних питань. З того, що ви сказали, я бачу одне: що у вас є комунікація, у вас є, у вас є недопорозуміння між двома юридичними особами. Але я ще раз вас повторюю, за цим порозумінням, як голова ОСББ Моноліту, і ви кажуть значить, і за вами. За вами Мешканцы, вы сегодня у нас уже 29-е, 30-е, 30 у нас... Не надо перекручивать. Нет, вы стопадов, Отопление монополистом вы, является то, Кто является монополистом? И они кто кто я не обязаны дать. Есть решение исполкома полкома, ваше, этого отопительность еще, я Обеспечить раз, им, обеспечить. Еще и я обеспечу. Вас. Едемте на котельню, Вас, я в вашем это присутствии. Безмайбутники Я... собрались, а безмайбутники гуляем, собрали да. вот эту всю шивоту. Их а надо на убирать, да. всех гнать, трешей гнать, идиотов. Всех, кто решение... На шеи. выступила, дайте другой стороне выступить. ...монополистам на районе, кто обеспечен. Управление. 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 Есть, Есть. А берите другую компанию. Сделайте мне сети, у меня локальные сети, хватит включать дурака. Добрый. Игорь, 10, не 10, говори больше такси, никогда. Послушайте, а дурака не включай. Да, Послушай, надо мне да. грубить. А да, что да. тебе грубить? А как ты? А как я? Я вот вот так. А грубить, как говорит, еще? Послушайте, Выберите мне. другую. Я ну, ее ну, не выбираю, она мне не нужна. Все. Приказ, решение исполкома, включить а отопление монолит сервис. Там нет, нет, у нас все эти внутренние, добрый. локальные. Я вам разумею. Да, разум ты все знаешь. Дурака не насушай час. В десятую ранку, значит, отопление «Монолита», я подтверждаю, в 10 часов официально вы мне звоните, да, и я с документами. А сейчас вы включаете отопление. Если вы не можете, едемте вместе. Я под свою да, ответственность, да, под да. камеры, срезаем замки, вызываем климат-контроль, и они включают два дома. Вы составляете на меня все юридические документы. Вы согласны? Послушайте, вы мы согласны? Мы имеем право втручаться Я буду делать. я буду делать. И ты прекрасно мёртвый мёртвый знаешь, мёртвый зачем ты передергишь? Отопление обязан включить то в Монолит-сервис, он монополист. Точка. А почему вас не включают? Вы спросите у директора. Правильно, тому я говорю, запрошу вас. А где директор? Подождите, а почему я здесь с людьми, а ее нет? Так речь идет не обо мне, а жителя двух домов. Одним управляю я, а вторым управляют они. Пусть они включат тот дом, которым они управляют. Почему они А з От, Все, нам я на 300 тисяч у вас є. Який борг? Відповідно до рішення сумнівцядцять один 21 чому це інше бути нас обслуговували юристи. В мене опалення розрахунок за опалення де полічильнику. В мене нуль борг перед так, монолітом, що у вас нуль а... Моноліт сервіс називав мені десятки різних причин протягом останніх двох тижнів, з яких вони не дають нам опалення. Ми до них ходили, ми до них Тому. телефонували, ми звертались Тому. до міської ради. Рішення немає, в нас немає іншого вибору, окрім як виходити на вулицю, і звертати вашу увагу таким чином. Чому в мене немає опалення, якщо в них є питання до сусіднього будинку? В мене нуль. За лічильником я все заплатила, але я сиджу, мерзну. В мене пліснюють стіни, в мене пліснюють підвіконня. Стелі, чому я повинна мерзнути, коли я все сплатила. Я не маю перед ними борг, А вони мені брешуть кожен день. Кожен день різні причини. Добре, тому я Шо запрошу день? вас Вибачте. 10 10-ї години. В, я я хочу хочу в понеділок. А що нам робити, я я робити до 10-ї години? Ні. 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 Вибачте, можна сказати? Ми чекали один тиждень, другий тиждень, третій. Нам кожен раз кажуть в понеділок. В середу, в п'ятницю, в понеділок. Ми mm. на вихідних нічого не можемо. Будь ласка, почути нас, ми не просто так мерзнемо. Моноліт це компанія, яку обрали Якщо... Ви е... прекрасно кер... Кер... знаєте, що це був вибір без вибору. Це... Це... це був вибір без вибору, тепер вони нас шантажують. Ну якщо шантажують, ви до суду Скажіть, їхні незаконні дії. Скажіть, будь ласка, да. рішення міської ради це якийсь документ, який обов'язково до виконання? Я не закінчила да, питання, да. чи це папірець, який можна ігнорувати за бажанням будь кого Вони можуть сьогодні, то я ви, хочу власне рішення міської ради і відповідає це документ, який встановлює тариф. Ні, рішення да, за, да. згідно з яким да. повинно було бути опалення, включено, включено. з 5 да. листопада протягом 6-7 діб. Це Доп? документ, він обов'язковий до виконання? А, Чи будь-хто може, може. немає опалення. Друге Чи питання. Має... А тому що у вас документ. є борги. У меня, у... Не, будь ну, ласка, а у я не задала питання? Значить, цей чоловік може мені 100 тисяч доларів до сих пор не віддає. До виконання, должен 100 000 чому 000 в мене досі немає опалення. У мене немає боргів. Доброе, давайте, чтобы у нас не поголосовывали. я хочу сейчас. Добре, ну зараз у нас так зараз, Ну сейчас, что мы можем зараз. Так каждый день так вот зараз. Ломать замки. кто? Может, Игорь, хватит дурака включать? Нет, привет да. привет гуляю всем. что ты злился, Иди да. с девушкой поговори. С девушкой поговори. по-другому Заботу. Почему? Лишь я каждый день. Меня тестили, перепрыгивайте на другую тему. Вот ваше решение. Людей довели до такой ситуации. Нет. Это Это монолит. Это монолит. Это монолит. Вас как власть. Вы не власть. Запытаем у Монолита, чему не выполняет чего не Монолита сейчас среди нас? Чего? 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 Годують, обіцяють. Вже Документ. багато тижнів. А тепліше від цього вдома не стає. Вона відмовила мені. На вулиці. Я дуже рада. Мы вами управляем, спрят. а вы, а вы собираете <пас деньги, <пас приносите <пас нам, <калиня> а мы будем их отправлять Пельтику со Степаником за границу. А у вас я? А, секунду, а Саинчук, секунду, а Саинчук живет в Парковая два. У него долги есть или нет, у меня не интересует. И это вопрос не, не корректный, не по адресу. Но жители, в котором у него живут его соседи, долги есть. Я это знаю. И отопление и, есть. И, и отопление у него Доброе. есть. Доброе. в 10 ранку, чекаем в, в кабинете. Ну, а вот я, если бы у Семенчука не было я, света и отопления, он бы повел я, себя по-другому. По, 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 правую подсказку. Ничего по, по, А почему у вас не было света? А мы вышли на нули а почему у вас не долговые. было? А это должно быть? Слушайте, Этого не должно а, быть, правильно? Долговые обязательства были абсолютно у всех. Секундочку. И все напряглись, Секундочку. собрали все деньги, напряглись. частично погасили там на 50%. Нет, подождите, все у вас есть включили. достоверная информация. А потом упанули, по нулям. Мы уже Секунду, Секундочку. А, у них есть все. Раскладка по первое. Отопление, кварт платье. Электроэнергия. Это... Пока не будет этой раскладки, мы не разберемся здесь. Вы никогда мы нас путают. В никогда... общую массу сбросили всю сумму, и мы не понимаем, вы где видели? здесь отопление, как где электроэнергия, где общую вот базу скинули, и все. Вы, вы никогда пытались, не разберетесь. Секунду. Я, Слушайте, ну, вот Андрей Николаевич, в понедельник так, это будет слово, очередной скажите. вопрос для монолитов. Дайте раскладку по всем квартплатам, по всем домам. Рома, очень важно зафиксировать, я говорю официально начальник полиции, вице-мэр, секундочку. Вы никогда с монолитом не разберетесь, потому что ими управляют полукриминальные структуры. Точка. Чтобы навести порядок, надо ввести внешнее управление и назначить аудит. Точка. Повторяю еще раз. Внешнее управление и аудит. Внешнее управление и аудит. Разговор окончен. Все остальное значения не имеет.